Итак, мы направляемся до машины. Садимся в машину. Так, все, едем. Мы приехали, вот наши мотоциклы. На них мы сегодня не поедем. Блин, я вот этот хочу. Вот этот спортивный. Да. Ну, Я как, вот этот спортивный. да, как она говорила. Никого нету дома. Как еще рано, потому что еще время. Сколько времени-то? 8:11. Ну вот я одет, слушай. Есть специальные альпинистар штаны для защиты. Ну, жопа не защитна, конечно. Вот, и обычные такие ботинки. Футболка обычная. Инструкция для новичков. Йоу!
центральная хорошо ложит. Ты ключи снимай тоже. Снимаешь? Ага. Мне вот эта вибрация нравится. А? Вибрация нравится. Ага. Газаните! Газаните! Так, ну что, вот мы сейчас поупражнялись. Вроде как должны выехать наружу. Вот Диману понравился вот этот мотоцикл. Что, вообще, какие у тебя впечатления для памяти? Офигеть, очень удобно сидится. Движение классное, управляемость очень хорошая. Сейчас я покажу, о чем речь идет. А речь идет о этом мотоцикле. Об этом красавчике. Посмотрите, какая у него выхлопная труба. Ремус. Новый. А сколько километров у него? 14, да, по-моему, километров? 16. То есть это новая модель вообще. У него всего 15 или 16 километров пробега. Отличный аппарат, конечно. Ой. Очень удобное сиденье, кстати, Harley Davidson. Когда сидишь, вот это вот очень помогает штука. О, корвет. Спидометр такой. В общем, тема.
меня занесло как. Ага. Заключил, да? Да. Хорошо. Ты записал, да, наверное, как занесло? Да, да, я все записывал, она прям полностью все охватывает. Да. Газани еще на камеру. Да. Получается, колеса новые. Чего они там так долго? Не, поехали.
обгонять, а? Ну обгоняешь его. Ты видел, байкеры здоровались с нами? А ты здоровался? А? Ты здоровался с байкером? Да, здоровался. Бля, прохладно, да, еще есть? В некоторых местах прохладно. Колеса плохо держит. Ага. Итак, да, велосипед? Какого хрена, а? О, наконец! Вот эта тема, а? Неплохо, да, прокатились?
Вот это вещь, вот это мотоцикл настоящий. Это мощно. Смотри, Вика, покажи, Вика. Напоследок, Диман, давай напоследок. Так, ну вот все, приехали. Прокатились, 20 минут мы ездили. Мало вообще. Ну, мало. Че, как тебе? Ощущение? Офигенно. Ништяк, да? Слышь, ты звук какой. Звуки, ну, я хочу прям заснять на видео. Вот на этом Диман ездил. Мотоцикле.